Итак, из серии готовим дома. Берется литр молока, от 150 до 200 грамм сметаны. Молоко кипятится, обычное магазинное. Остужается до 35-40 градусов. Потом добавляется в каждую из банок 2... От 2 до 3 столовых ложек сметаны. Все это размешивается до однородной консистенции. Ставится на 5-6 часов в теплое место. Укутывается. Вот в данном случае вот этим полотенцем укутывал. Вот. И теперь убирается в холодильник. Вот оно, чтобы было видно. Вот оно уже загустело загустела, теперь можно убирать в холодильник. Вот это вот, это вот, эта баночка и вот это сделано со сметаной в качестве закваски служила сметана. Вот здесь попытался сделать с йогуртом, Ну, как видим, абсолютно ничего не получилось, она, она не загустела. Я имею в виду с йогурта с магазинного йогурта делал закваску абсолютный, вот как такое что-то еле-еле некрасивое. Значит, сейчас убираем в холодильник и через два часа уже можно употреблять в пищу. Это рецепт массови. Всем смачного!